Сколько песчинок на этой планете, столько рассыпано слов. Каждый отыщет свою, в ней примета, в каждой примете любовь. То, что в тебе, для тебя отзовется, вспомнится так, что назвать ты не сумеешь. То, что проснется, бережно будет молчать, будет приметой заветной согрета сердце, себя излучать. Тот, кто узнает примету по свету, сможет ее принимать. Душа не просто обитательница в теле, с существованием неплотной параллели она жива. На первый взгляд не очевидно, витальность ее мерности глубинна. Душа бесхитростна, мудра, благочестива. Души дыхание любовно, милосердно, негорделивая, проста, трудолюбива, щедра, отзывчива, добра, в труде усердна, животворит, одушевляет ход событий, зовет найти себя, осуществить раскрытие. Улыбки, жесты наполняет благочистым, проникновенным, благодарным бескорыстием, гармонизует то, что тело ощущает, предчувствие, опыт, побуждение, импульс, знание. Язык души изящен, сердцем принимаем, обращено к душе, души повествованием.